Так, мы объехали только что Мелитополь. Я так и не понял, город это или что, потому что какое-то село сплошное. И доишники на кольцевой все дергают, непонятно за что, там вообще, движение умные. Но если будет ехать со стороны колесона, то э, советую ехать сразу перед кольцом направо поворачивать. И там где-то километра два и налево и по, по бездной. Через город лучше не ехать. Первая дорога очень плохая, во-вторых, водоечники очень, но мы с ними не общались, дали вправо и поехали дальше. До Мариуполя осталось километров 200, но до Мариуполя мы не едем, Там еще где-то осталось 150 километров, Бердянский, потом Пердянск еще километров 60-70. Вот такие дела понемногу тяжелее, но в принципе погода довольно, довольно хорошая, не жарко, ехать довольно хорошо, пока